Итак, 51 сура Аз, Зарият, уносящие ветра, именем Аллаха, именем Бога, Творца Всего Сущего, одного единственного для всех, и вся милость которого вечна и безгранична. Первый аят 51 суры. Клянусь, говорит Господь миров, уносящимся с силой ветрами. Вторая аят 51 суры. И клянусь беременной тяжестью воды облаками. Третья аят 51 суры. И клянусь движущимся с легкостью по воде кораблями. Четвертая 51. Клянусь распределяющими Божьим указанием ангелами. 5:51. Поистине то, что обещано вам через уста посланников Божьих и священных писаний, является правдой. 6:51. И поистине спор, то есть день суда, несомненно наступит. 7:51. И клянусь небом, в котором много путей движений, светил небо, обладающее красотой и великолепием. 8 аят 51 суры. Поистине вы, неверующие, постоянно разногласите, не можете прийти к общему знаменателю относительно истинности миссии заключенного Божьего посланника от Бога ли они или результат фантазии Мухаммада. 9 аят 51 суры. Обманывается относительно него Корана тот, кто обманул, не понимает его те, кто имеет изначально привязанные отношения к нему. 10 аят 51 сура. Поубленные поубили себя лжецы, люди лгущие, обманывающие, губят свою как земную перспективу, так и вечную. 11 аят 51 сура. Они невнимательны, рассеяны, теряют бдительность и сосредоточенность и морское пучине. Приведенное в аяте слово можно также перевести как наплыв чувств или беда, бедствие, жизненных обстоятельств, которые кидают их из одной крайности в другую. 12 аят 51 суры. Спрашивают они с девкой, когда же день спроса, день суда. 13 аят 51 суры. Они все шутят, насмехаются, хотя все очень даже серьезно. Перешагнув черту под названием смерть, они много поймут, но будет поздно. В тот день, судный день, их соблазнит, очарует ад. Не желая того, они зайдут в него столь же легко, как шли в свое время безвольно на поводу земных соблазнов. 14 аят 51 сура. Кусите свой соблазн, с которым вы так торопили, ад со всей его гипнотической красотой стал вечным вашим пристанищем. 15:51. Поистине набожные прибудут в вечности в райских садах и возьмеют свободный доступ к живительным источникам. 16:51. Будут они брать с огромным удовольствием то бесчетное невообразимое красоты, что даст им Господь. Поистине не до этого в земной обители были благодетельными и совершали все наилучшим образом. 17:51. Временами они мало спали ночью. Какую-то малую часть ночи они не спали, то есть хотя бы немного ночного времени, но уделяли совершенно той или иной молитве намаза. И дальше говорится, в том числе проводя время в молитвах. И 18 аят 51 суры. На заре в конце ночи, незадолго до начала времени утренней молитвы, фаджр, они молили Бога о прощении, в том числе совершая, например, молитву Тахаджуд. 19 аят 51 суры. В их материальном достатке было право, была доля для просящего и лишенного, то есть они всегда имели что-то про запас для помощи оказавшемуся в трудном положении. 20 аят 51 суры. На земле есть много знамений для убежденных в своем веровании, что открывает и глаза, и сердце на красоту и великолепие окружающего мира. 21:51. И в самых людях есть знамения, указывающие на могущество Творца, разве вы их не видите? 22
аят 51 сура. И на небесах ваш удел спускающий, в том числе в виде дождя ли благодатных согревающих лучей солнечного света, также на небесах то, что обещано вам. 23 аят 51 суры. Клянусь Господом неба и земли, это непреложная истина. Все это конец света, воскрешение из мертвых, судный день столь же правдиво и естественно, как то, что вы разговариваете, особо не задумываясь и никак не сомневаетесь в возможности этого.